И это оценка скинов, ребят. Спасибо людям, которые пишут фотки. Вот сейчас я их покажу. Вот. Так, подождите. Боже. Нет. И ставьте лайки, и подписывайтесь. Спасибо, кто пишет такие вот. Ставьте очень хороший глаз. Подожди, снимать там. Просто так капец. И вот это. Вот поставил лайк. Не поставил. Почему-то такие вот ответы. Ну, короче, я пошел снимать видео. Я сейчас покажу их скины. Ставьте лайки и подписывайтесь. Посмотрю их ники и оценю. И, ребята, завтра оставишь? Тогда 3 дня будешь потом за 3 дня. Ребята, извините за какие-то другие звуки. Я ценю скинчики. Так, скинки Конечно, хоть одну минуту. Хоть одну минуту посмотреть. Так вот. Новую пропись-то доставай. Это новая вторая часть. Так, ребят, вау, скинчик крутой, А прям вы что, не сделали вот эту? 10 из 10. Даже, я бы сказал, Доставай пропись. очень много из 10 прям. Часть третья, это, Думаю, часть доставай. 20 из 10. Спасибо за хорошие. Давайте. А, вот эту Вот. надо доделать. Прям скин очень классный. Страница. Следующий. Кетик, вот как раз широко. Так, ребят, это вот этот скин, если... Я думаю, вот этот скин. Если не тот, напиши в комментах. Скинчик очень классный. 10 из 10. Конечно, пива нет. 11 из 10. Первый раз, конечно, я хотел сказать 10, но он очень крутой. И этот скин очень крутой. Стоит он так 70 робоксов. Летние месяцы, август, июнь, июль, август, Скин крутой, прям сентябрь, октябрь, ноябрь. очень мне нравится. Поздравляю с 4 фолов и 169 у тебя друзей, но чел очень круто. Продолжай.